нами Игорь Карманов. Ваше мнение по поводу прошедшего 2014 года? 2014 год прошел. Мы выиграли Олимпиаду в Сочи раз. Мы провели гонку Формулы 1-2. Мы присоединили Крым 3. Мы вспомнили, что мы великая держава 4. Все это охуенно, настраивает на позитив. Остальное меня лично сейчас больше не интересует. Пожалуйста, камера в другую сторону. Мы Россия! Россия! Вперед! Чемпион! Евгений! То же самое практически соединяет меня и Игоря. Ну и плюс еще, дай бог, лучшая игра, чем в этом. Ну на этом даже все. Пора чемпионства уже. Ну давай юбилей. теперь твоя. На юбилей пора чемпионства, Сельмаш, в следующем году. И все. Все, хватит, да? Евгений. Привет! Евгений тут? Ну что? Вот плохим не бывает. Не бывает. То, что было в этом году плохое, забудьте. Всего самого хорошего в следующем году. По поводу Септельмаша, надеюсь, команда молодая. Вот, это не показатель. Так что Олегу поработать побольше, получше. И года через два, я думаю, что мы где-то там будем в чемпионских этих самых регалиях. Всем привет. Ив. Добрый день. Я хочу поздравить всех друзей, где бы вы ни были. Это вот не надо вот сейчас. Чемпион, это понятно. Фамилии ну, приводить. Хотя нужно, чтобы наша команда играла лучше. Всем здоровья, мы с тобой удачи и счастья. Всем привет, всех с Новым годом наступающим. Достать сюда там. И все. Добрый. Как говорится, время суток. Команде сегодня. Бери нож по себе, чтобы не падать. Привет от болельщика Евгена. С Новым годом вас. Всего хорошего, здоровья. Удачи. Побольше забитых мячей в чужие ворота. Чтобы у вас травмы никогда не доставали. И вообще, чтобы все у вас было хорошо. Но отдельно хотелось бы сказать, чтобы вы как-то посерьезнее относились к своим играм. Это от нас, ну, относится, не буду я называть имена и так далее, но просто посерьезнее относитесь. Не надо там катать в ванну. Я стою конфиденциально. Всего хорошего вам, с Новым годом. Я бы такого мог сказать, но не имею права. Див, поздравления команде. Команде играть и побеждать. Все. Все, спасибо. Да что, с Новым годом вас, мужики. И будьте всегда мужиками. Сельмаш хочу поздравить с наступающим Новым годом. Пожелать успешной игры в дальнейшем сезоне. Чаще радовать наших болельщиков победами. Удачно выступление в плей-офф. Чтобы попали в плей-офф, выступили удачно. Хочу поздравить команду с Новым годом. Хочу пожелать в новом году больше побед. Что этот сезон сложился не очень удачно, это ерунда. Мы все равно на стадион ходить будем. Ну, с ребятами нашими еще попасть на стрелку. Так что будем бороться до конца. Еще раз всех с Новым годом. Всем побед.